Труд человека кормит, а лень портит. Часто мы забываем о народных премудростях и не можем побороть себе нежелание работать. Чтобы победить лень, первым делом надо выяснить причины, говорят психологи. Капризы, депрессия, отсутствие мотивации, усталость, безразличие – все это может вызвать у вас бездействие. Если человеку не нравится работа, он опаздывает, он ленится, он не хочет туда. Он придумывает тысячи причин вплоть до того, что иногда бессознательное вот это вот наше сопротивление приводит к тому, что мы начинаем заболевать. В принципе, чтобы победить лень, нужно понять именно причину, почему я не хочу это делать. Как только вы это поймете, вы будете это делать. Лень идет само по себе. Психологи утверждают, лень – это защитная функция организма. В большинстве случаев, когда не хочется работать, устаешь от изнуряющей работы и спешки, нужно просто отдохнуть. Многим из нас кажется, если мы поработаем меньше и лишнее время посвятим, например, просмотру телевизора, значит, это лень. Однако специалисты заверяют, законный отдых необходим. Мы начинаем быть такими лентяями, когда мы устаем. Организм наш устает, и он ничего не хочет – нам трудно встать, нам трудно подняться, нам трудно что-то сделать, и мы лежим, и нам лень даже пошевелить или там да, что-то сделать. Мы отдыхаем. И тогда, скорее всего, надо задать вопрос, зачем вы довели свой организм до такого состояния? А вот чтобы эффективно справляться с линией на работе, необходимо придерживаться следующих советов. Старайтесь чередовать умственную работу с физическими нагрузками. В офисе достаточно пройтись до соседнего отдела, размять шею, руки и ноги. В перерыве выходите на улицу, подышать свежим воздухом. Кислород очень важен. Как альтернатива, чаще проветривайте помещение. Избегайте развлекательных сайтов, различных видео и фотографий, а также общения с друзьями в рабочее время. Дело в том, что все это настраивает на совершенно нерабочий лад. Не стоит много есть в течение дня. Переедание клонит ко сну. Ищите для себя каждый день что-то новое. Ежедневно самосовершенствуйтесь и расширяйте кругозор. И когда у вас все будет получаться, мозг будет в состоянии эйфории. Вдохновившись успехом, вы быстро забудете про лень.